Тубинская амбулатория открылась после капитального ремонта. Напомним, для медицинского учреждения это обновление стало первым за практически 30 лет существования. На празднике в честь новоселья собрались сами тубинцы и делегация гостей. Среди них руководитель Центральной городской больницы Владимир Рыбицкий, мэр Устилимского района Яков Макаров и заместитель председателя комитета областного заксобрания по здравоохранению и социальной защите Артем Лобков. Как изменилась амбулатория, узнаете прямо сейчас. У входа в фельдшерско-акушерский пункт гостей встречают хлебом-солью. Торжественную церемонию открытия обновленного здания решено начать с разрезания традиционной красной ленточки. Внутри амбулатории светло и чисто. Обновлены коридоры, санузлы и система отопления. На каждом этаже современные пластиковые окна. В палатах и кабинетах недавно закупленная мебель, качественное профессиональное оборудование, все необходимые медикаменты. Здравоохранение – это очень важный аспект в жизни каждого человека. Особенно для жителей Устилимского района, которые удалены от города Устилимска и могут сегодня получить очень хорошую квалифицированную помощь на месте. И для этого была проделана очень огромная работа здравоохранением, администрацией Устилимского района, министром здравоохранения. Были выделены финансирования для ремонта самой амбулатории, приобретения необходимого современного оборудования. Также огромную помощь оказала группа «Элим», которая выделила 2 миллиона рублей на ремонт окон. Поэтому общими усилиями мы создали комфортные условия для жителей Устилимского района. Стоит отметить, что на протяжении всего времени проведения ремонта осуществлялся постоянный мониторинг за ходом работ. Отчеты еженедельно отправлялись в областной Минздрав. Велся депутатский контроль со стороны законодательного собрания Иркутской области. Коллективом городской больницы города Устилимска и поликлиники номер 2 проведена большая работа по ремонту. То есть в кратчайшие сроки были подготовлены проектно-сметные документации, отыграны конкурсы, привлечены подрядчики, их работа была проконтролирована. На особом контроле данной работы находились в Министерстве здравоохранения Иркутской области. Олег Николаевич Ярошенко лично приезжал в город Устилимск и контролировал проведение этих работ. По замечанию сотрудников амбулатории изменения произошли действительно значимые. Отличные условия созданы и для пациентов, и для квалифицированных медицинских работников, местных и не только. Благодаря проведенному ремонту 21 сентября городская поликлиника номер 2 получила лицензию на медицинскую деятельность в Тубинской врачебной амбулатории. Мы планируем на следующий год приглашать земского доктора, терапевта. И в командировке мы планируем, что узких специалистов будет приезжать к нам в командировки. Для них созданы условия. Узкие специалисты будут приезжать с поликлиники номер 2. Эта система отработана давным-давно, и она продолжает действовать. Кабинет есть, привезут стоматолога, привезут офтальмолога, привезут другого акушер-гинеколога. И все это мы будем этим заниматься. Все будет нормально. Доктора рассказывают, население Тубы знает о том, какие работы были проведены для модернизации фельдшерско-акушерского пункта. Многие уже по достоинству оценили обстановку и комплектацию учреждения. Недовольных не нашлось. Говорят, раз сделали такой ремонт в амбулатории, значит поселок будет жить. Арина Сырейщикова, Алексей Канончик. Специально для новостей ИРТ.